Кажуть, не буває негарних жінок, бувають жінки неправильно вдягнуті. І це, як ніхто знає, наш Андретан. Зараз він розкаже, як приховати недолікі фігури за допомогою одягу. З новим добрим утром! З вами ваш любимий домашній дизайнер Андретан. І сьогодні ми будемо розоблачати голівудських зв'язки. Все публичные люди стараются следить за своей фигурой, но поверьте, идеальных людей нет. Есть только грамотные стилисты и правильно подобранная одежда. Вам нравятся пышные формы Дженнифер Лопес? А она постоянно пытается скрыть свои полные бедра. Ее оружие – это правильно расставленные акценты в одежде. Знаменитое платье Дженнифер – это треугольная декольте до низа живота. Также она предпочитает яркие топы с узкими джинсами и обязательно обувь на высокой платформе и каблуке. Еще одна голливудская звезда Николь Кидман скрывает свою мальчишескую фигуру. Актриса старается одевать одежду и аксессуары, которые создают эффект песочные часы. Николь любит топы без бретелей и приталенные пиджаки. лишнюю худощавость старается скрыть модница Виктория Бекхэм. Кроме маленького веса, у нее в придаче еще и рост небольшой, всего лишь метр шестьдесят. Поэтому в гардеробе Виктории всегда четкие силуэты. Она любит мини-юбки, джинсы с очень заниженной талией и, конечно же, очень высоченную шпильку. Обладательница пышных форм Памела Андерсон не всегда старается выставлять свое достоинство на показ, как это любят делать наши модницы. Актриса старается надевать вещи, которые визуально делают ее фигурой сбалансированной. Назовем это так. Наши украинские звезды знают, кому ходить, чтобы скрыть свои маленькие недостатки. Будьте модными, но при этом оставайтесь верны своему стилю. С вами был ваш любимый домашний дизайнер Андре Тан. Пока!